Здорово, народ! Индия и РФ вложат по 4 миллиарда долларов в финальный этап создания истребителя пятого поколения. Индия форсирует переговоры с Россией о совместной разработке и создании истребителя пятого поколения FGFA Fifth Generation Fighter Aircraft и готова к равным вложениям сторон в размере 4 миллиардов долларов на этапе опытно-конструкторских работ. Министерство обороны Индии решило ускорить переговоры с Россией по истребителю пятого поколения, чтобы в текущем году подписать контракт на проведение опытно-конструкторских работ. Согласно подготовленному проекту, Индия и Россия вложат по 4 миллиарда долларов для разработки опытных образцов, их испытаний и создания необходимой инфраструктуры в течение ближайших 6 лет. Общая стоимость изготовления 127 одноместных истребителей в Индии составит около 25 миллиардов долларов. К настоящему моменту завершен этап эскизного проектирования FGFA, что обошлось в 295 миллионов долларов. При этом стороны решили все возникшие вопросы, а российские разработчики рассмотрели свыше 40 модификаций, предложенных индийской стороной. Как подчеркнул военный специалист, Россия не только пошла навстречу в решении технических и финансовых вопросов, но и позволила ВВС Индии приобретать прототипы FGFA для проведения летных испытаний уже сейчас. До сих пор совместный проект находится в подвешенном состоянии, хотя первое межправительственное соглашение стороны заключили еще в 2007 году. Существенное влияние на задержку оказала неясная ситуация с приобретением самолетов «Рафаэль». Министерство обороны пришло к пониманию того, что даже если сделка на приобретение 36 французских истребителей будет подписана в ближайшем будущем, их все равно не хватит, чтобы удовлетворить потребности индийских войск. Новая многоаспектная стратегия ведомства предусматривает широкий спектр мер, от принятия на вооружение легких истребителей Tejas собственной разработки до создания сборочных линий с зарубежными производителями в рамках кампании «Делай в Индии». Истребитель FGFA разрабатывается на базе российского ПАК-ФА «Перспективный комплекс фронтовой авиации» или Т-50. В соответствии с предъявляемыми индийской стороной техническими требованиями по запросу Индии предусмотрены, в частности, проектирование и разработка двухместного варианта самолета, интеграция передового двигателя с увеличенной тягой. Техническая справка. FGFA Fifth Generation Fighter Aircraft. Компания Сухой завершила работы по контракту на эскизный технический проект перспективного многофункционального истребителя. Экспортная модификация Т-50 ПАК-ФА. Полностью разработан облик самолета, согласован объем и разделение работ сторон на этапе опытно-конструкторских работ ОКР. Ведется подготовка к заключению контракта на ОКР, подписание которого ожидается. Соглашение о совместном создании самолета Россия и Индия подписали 18 октября 2007 года в Москве в ходе 7-го заседания Российско-Индийской межправительственной комиссии по военно-техническому сотрудничеству. Этот проект является крупнейшим совместным проектом в области российско-индийского военно-технического сотрудничества. В декабре 2010 года Сухой подписал с Hindustan Aerodynamics Limited контракт на разработку эскизно-технического проекта самолета. 295 миллионов долларов составила сумма сделки, а общий бюджет проекта оценивается в 11 миллиардов долларов. В ходе работ первого этапа российская сторона провела обучение индийских специалистов, предоставила исходные данные и программное обеспечение для создания единой рабочей среды. Рабочая группа специалистов из Индии с января 2012 года
работает в России. Российские специалисты в Индии. Налажен обмен необходимой информацией. Разрабатываемый сторонами ПМИ будет иметь некоторые отличия от российского прототипа, связанные со специфическими требованиями индийских войск. Компания «Сухой» помимо этого принимает участие в других российско-индийских программах. Модернизация стоящих на вооружении ВВС Индии истребителей Су-30 МКИ и адаптация к ним российско-индийской ракеты класса «Воздух-Земля» «Брамос». В феврале 2013 года макет FGFA был продемонстрирован на выставке Aero India 2013 года в Бангалоре. Ранее сообщалось, что Индия планирует приобрести в общей сложности 144 истребителя FGFA. А в ближайшие 20 лет на закупку и обслуживание самолетов Минобороны страны использует $35 миллионов. В 2016 году Индия получает первый прототип самолета. Ожидается, что кроме Индии самолеты FGFA будут поставляться и в другие страны мира. В октябре 2012 года сообщалось, что командование ВВС Индии планирует сократить объем заказа на истребители FGFA. И если в начале ожидалась закупка 214 самолетов пятого поколения, то потом индийское военное ведомство намеревалось закупить только 144 единицы. При этом ВВС Индии будут закупать только одноместные версии FGFA, хотя ранее хотели покупать и двухместные варианты самолета. Поводом для закупки одноместных версий стала дороговизна проекта двухместного самолета. По окончании этапа опытно-конструкторских работ будет приниматься решение о производстве самолетов. Индия также определит количество необходимых ей истребителей. В связи со специфическими требованиями индийской стороны, FGFA будет иметь отличие от Т-50 ПАК-ФА. Это порядка 50 изменений, включая установку более мощных двигателей и радара, снимающего обстановку на 360 градусов. Однако российский ОПК по-прежнему опровергает это желание. Они пояснили, что появление информации о российско-индийском проекте перед переговорами с Францией о «Рафаэль» похоже на лоббистский вброс, особенно с учетом того, что индийская сторона выказывает недовольство российским проектом. Непонятно, и откуда индийская сторона взяла вопрос о снижении стоимости проекта. Изначально заявлялось об 11 миллиардах, теперь вдруг о 4. Непонятно, то ли это желание надавить на Россию, то ли заигрывание с французами. В декабре их премьер приезжал к нам и общался с Владимиром Путиным. Стороны обсуждали в том числе и тему истребителей пятого поколения. По итогам встречи ни наши, ни индийская стороны никаких официальных заявлений не делали. Статья появилась не случайно. В Индию прибыл президент Франции Олланд, в том числе и для лоббирования «Рафаэль». Похоже на то, что Индия играет на противоречиях между РФ и Францией, чтобы выторговать лучшие условия сделки. Отмечу, что не исключено, что за взбросом пророссийско-индийский FGFA стоят индийские промышленники. Напомню, в декабре 2015 года индийское аудиторское агентство CIG опубликовало экспертное заключение об эксплуатации местными летчиками российских истребителей Су-30 МКИ, согласно которому показатель летной годности у российских машин значительно ниже нормы, так как ряд агрегатов самолетов данного типа часто ломается. Аудиторы отмечали, что причиной большинства проблем является нехватка у Индии российских комплектующих для Су-30. Таким образом, вопрос о проектировании и совместном создании самолета пятого поколения является очень спорным. С одной стороны, Индия хочет закупить наши самолеты и готова за это заплатить. С другой стороны, необъективная критика и нападки военных экспертов мешают объективно разбираться в текущих проблемах. Но, как по мне, друзьями тоже нужно запасаться, даже путем потери каких-либо ресурсов, в том числе и денежных. То ли еще будет.
С вами было Искусство войны. Спасибо за просмотр, друзья. И пока.